такое большое здание я нашла. Это, наверное, был сам курятник. Ну, вообще, длинное, гигантское. Я вернулась обратно к главному зданию, с которого начинала свою прогулку, потому что ангары все одинаковые. Ну, то есть есть кирпичные, есть деревянные, но их очень-очень много, они идут далеко-далеко в ту сторону. Я решила все-таки вернуться обратно и попробовать залезть в главное здание, если это получится. Здесь двери нет, она закрытая, поэтому я буду лезть через окно. Через вот это окно. Попробую залезть.
Оказывается, в этом здании есть второй этаж. Я вот вышла в очередную комнату, и здесь есть лестница. Я попробую туда подняться наверх. Тут еще кресла остались. Так, я пойду наверх. Ух ты! Как красиво! Офигенно! Вообще, как какой-то сад. Как будто мы не на крыше находимся, не на втором этаже, а где-то на земле. Ой, здесь очень красиво. Кресла такие, на них сесть будет вид прям потрясающий. Оно не сломается? Нет, она не сломалась. А, хорошо. Самое красивое место на этой ферме. Мне кажется, это был актовый зал. Здесь такие большие окна вот на той стороне. А еще стулья есть. Ну, в основном они уже поломанные, валяются. Внутри еще осталось стоять. И там, скорее всего, была сцена в конце. Все, я спускаюсь со второго этажа обратно вниз. Я спустилась уже вниз. Сейчас пройдусь еще, наверное, немного. Поищу какое-нибудь здание интересное. И потом уже направлюсь к выходу. Вот эти вот здания похожи на трансформаторные будки. Я сейчас в них зайду и посмотрю, что там есть. К сожалению, моя основная камера села, и поэтому я буду заканчивать сегодняшнюю свою прогулку по заброшенной птицефабрике. Я здесь была около 3 часов и даже не смогла обойти, наверное, половину всех зданий. Поэтому я планирую сюда вернуться через какое-то время. Здесь еще осталось много чего интересного. Сейчас я буду прощаться. Всем пока!